то ли я претензионная слишком, вот понимаете, то ли мне было некомфортно, вот некомфортно. Я ловила себя на мысли, что многие вещи меня раздражают, многие люди меня раздражают, марокканцы. И я понимала, что это неправильно, меня это так тяготило. То, что у меня такие мысли, то, что я смею думать об этом, то, что я вот, вот так вот оцениваю, значит, дело во мне. Ну, у меня всегда так в чем-то складывается, что я в первую очередь корю себя за что-то. И думаю, надо что-то менять. Вот этот канал дал мне такую возможность посмотреть немножко с другой стороны, влиться в это ближе, глубже и окутать себя этим. И как, как, как в какое-то такое положительное все это вылилось. Вот я начала смотреть на все это с другой стороны, и стало очень интересно и ну классно, <laughs> стало классно. Но в итоге, да, даже пройдя через все это, вот как-то я понимала, что вот это вот ощущение, о котором я сказала, оно не покидает меня. Может, в меньшей степени, там, в большей в зависимости от ситуации. Марокко классная страна, особенно для туристов. Вот для тех, кто хочет там туда полететь отдохнуть, я очень рекомендую. Там пустыня и снег, горы, то есть там и снег есть. Там океан и древние цивилизации, вот эти древние то есть там современность наряду с вот этой древностью очень хорошо сочетается. Страна контрастов, королевство, кстати, не страна, да, королевство контрастов. Очень здорово, очень классно. Но ну, классно, когда ты там путешествуешь. Но когда вот в быту у меня вот вот так вот все воспринималось. Хотя если сказать о людях. Есть очень много плюсов по сравнению с нашими людьми. Они более горячие, эмоциональные, это то, что близко мне, они гостеприимные, они улыбчивые, они вот очень положительные. Вот, вот все вместе смешалось, все вместе смешалось, а в итоге я как-то вот грела в себе мысль, что почему мне в Украине лучше, почему, почему, наверное, надо вернуться.